вряд ли повышает КПД. Единственное, вот классические теплоемкие печки, когда все прогорело, чтобы уже когда завершился процесс горения, чтобы тепло не уходило, вот в конце тогда можно закрыть. Единственное, что, конечно, тут существуют риски неквалифицированной эксплуатации, что не закрыли в момент, особенно для негерметичных топок. Если мы говорим об открытом камине, то эффективно используем 25%, да, то есть его КПД не выше 25%. Если мы говорим о каминах с закрытыми топками, то коэффициент полезного действия может достигать 70-75. Если теплоаккумулирующий камин, то почти как у печи 80-82%. И это достигается не только конструкцией самой топки, у которой может быть и оребрение, и там масса разных технических новинок, но важно, как вы отбираете это тепло. И в этом смысле существует два варианта. Либо это конвективный отбор тепла, когда вы организуете обдув, и тогда, если оребренная поверхность, то, конечно, с нее больше идет теплосъем. Либо вы ограждаете эту конструкцию теплоаккумулирующими материалами, например, шамот или горшечный камень, и эффективно получаете тепло благодаря этим материалам,